тіло до пляжного сезону вже почала 36-річна киянка Олена. Щоб мати привабливі форми, вона почала дотримуватися суворої дієти і тричі на тиждень відвідує тренажерний зал. Мені дуже нравиться красива накачана попа і плоский животик. Вот это основні мої цілі. я качаю прес, займаюсь присіданнями. Конечно же, перед весною, перед літом, перед пляжним сезоном я хочу виглядати на 100. поэтому посещение. В зал моє увілічується через велику зайнятість та пізні затримки на роботі. Заняття спортом волени часто припадають на обідню перерву. Жінка скаржиться під час тренування нерідко відчуває печію, особливо при виконанні нахилів та вправ на зміцнення пресу. Я відчуваю неприємне Чувство жінія в животі, і даже бувають неприятне какої та прівку с варту. Мою графік жизни позволяють мені правильно питатися заблаговременно до треніровки. Возможно, это так влияет на морганізм. Такі симптоми найчастіше виникають через 20-30 хвилин після прийому їжі, особливо якщо після обіду починати заняття спортом. Зміна раціону разом із фізичними навантаженнями провокують закид вмісту шлунку в стравохід. Саме це і викликає печію. Печі Я есть симптомом. Подразнення, як правило, кислотою висококислим шлунковим вмістом нижньої третини стравоходу. Те, що в черевній порожнині тисне, воно витискає, грубо кажучи, оцей вміст шлунку в нижню третину стравоходу. Це, до речі, і тяжкі фізичні навантаження, і до речі, навантаження в спортивних е залах, наприклад, у велосипедистів, які в зігнутому положенні весь час крутять педалі. У лікуванні печії медики закликають не використовувати розчини соди. Натомість рекомендують максимально ефективні та Безпечні препарати Антацидні препарати містять солі металів. І ну вчасна медицина не рекомендує тривало застосовувати препарати, які містять солі металів. А альгінатні препарати вони не смоктуються, не мають системної дії в організмі. Для профілактики печії під час підготовки до літа починайте тренування не раніше ніж через годину після прийому їжі. Вилучіть із раціону продукти, що можуть спровокувати виникнення печії. кава, цитрусові, шоколад. И у нас у гостя Холена Колесникова, доктор медицинских наук Национального института терапии места Харьков. Доброе утро. Доброе утро. Вы согласны с нашим журналистом, действительно нужно отказаться от тех продуктов, которые были озвучены, для того, чтобы тренировки проходили без изжоги? несомненно. Когда мы имеем физические нагрузки, мы должны максимально уменьшить количество веществ, которые способствуют раздражению нижнего пищеводного сфинктера, который, собственно говоря, и является причиной регургитации содержимого желудка в пищевод, что и является основным проявлением клиническим жжения за грудины, а именно изжоги. А регургитация это что? Регургитация это заброс содержимого желудка в пищевод. А, если говорить о народе, методах очень часто для того, чтобы не происходила вот эта вот регургитация, люди употребляют раствор э, соды и говорят, что им это очень помогает. Врачи я знаю против. Почему? Это действительно так. Э, сода, сода или гидрокарбонат натрия относятся э, к давно используемым компонентам. Э, действительно, э, мы ощущаем быстрый эффект от э, приема соды, однако он кратковременный. Угу. Э, почему это возникает? Дело в том, что при употреблении соды она взаимодействует с Клетками, паритальными клетками э, желудка и нейтрализует активность э, желудочного сока, собственно говоря, соляную кислоту. Однако э, и мы действительно э, клинически ощущаем эффект э, улучшения состояния, снятия симптомов и жжения. А однако, деле? однако, э, на самом деле так и происходит. Однако при э, повторных приемах соды э, возникает э, вновь стимуляция этих же клеток, э, выделившимся CO2 при реакции нейтрализации соды и соляной кислоты. И, собственно, эта углекислота вновь способствует э, повышению кислоты э, кислотообразования, агрессии желудочного сока и рецидивирует, вновь повторяются эпизоды изжоги. А можно, например, свой режим питания наладить таким образом, чтобы, собственно, изжоги вообще не возникало, если мы говорим о тренировках? Как правильно это делать? Например, не есть за два часа до тренировки или там, два часа после тренировки? Какие продукты исключить в этот период вообще? Ну, потому что красивым хочется быть, мне кажется, это нормальное желание, только без вреда для здоровья. На самом деле, для того, чтобы совместить отсутствие изжоги и возможность заниматься физической нагрузкой, нужно, прежде всего, несомненно, за два часа до приема, до занятий в тренажерном зале не употреблять пищу. Хотя на этот счет мнения диетологов расходятся. Угу. Кто-то считает, что даже при наличии изжоги допустимым является употребление небольшого количества белка с углеводом то есть, например, кусочек, небольшой кусочек индейки или запеченной mm -hmm. курицы mm -hmm. в сочетании с овощами. Мнение других диетологов склоняется к тому, что не стоит до, употребля... до физических нагрузок вообще употреблять, употреблять какие-либо продукты питания. Наиболее физиологичным считается все-таки иметь прием пищи после физической нагрузки. Mm -hmm. Мнение диетологов также расходится по поводу употребления воды во время Тренировок до или после. Что вы об этом можете сказать? Это как-то помогает или нейтрализовать, или, например, усилить сжогу? На самом деле, в общем-то, когда мы имеем физические нагрузки, мы должны соблюдать в течение дня безусловно определенный режим питьевой нагрузки. То есть количество потребляемой жидкости должно быть не менее двух литров в сутки. Что же касается ситуации, когда изжога возникает в период физической нагрузки, то в общем-то можно использовать ночное питье с целью э, нейтрализации желудочного содержимого. Однако это, опять же, кратковременный эффект, и он э, не вызывает, видимого улучшения и облегчения ситуации. Внутри а если все возникла, то какие группы лекарства стоит иметь под рукой всегда, чтобы устранить а, ее? Безусловно, иметь... в том случае, если возникает изжога в период физической нагрузки, в период э, наклона туловища вперед, э, необходимо под рукой э, иметь определенные группы лекарственных препаратов, к которым относятся антоциды, и альгинаты. На сегодняшний день альгинаты занимают такую, в общем-то, серьезную нишу. Они имеют хорошую доказательную базу. Это природные водорастворимые биополимеры, эффективность которых достаточно высока, и современный человек должен всегда, если он испытывает эпизоды изжоги, иметь под рукой такие средства. Спасибо большое. Хочется сказать обязательно не прекращайте свои тренировки, будьте красивыми, но следите за своим здоровьем и прислушайтесь к ощущениям В Чищіні, Я за короткий не спасію большое. Я дякую, нагадаю. На наші запитання відповідала Олена Колеснікова, доктор медичних наук Національного інституту терапії міста Харків. А сніданок триває. Будьте з нами.